Сегодня проведена совместная операция силами Национальной полиции Украины, Национальной гвардии Украины, Генеральной прокуратуры и Службы безопасности Украины. В операции на территории Ровенской области участвовало более 400 человек оперативников, Национальной полиции, подразделений КОРТ, плюс к этому задействовано подразделение Нацгвардии. И Службы безопасности 124, 123 обыска проведено И часть из них продолжается сейчас на территории области 32 человека фиксированы нами на сегодняшний день И подозреваются в совершении преступлений в единой группе Я вам вот так вот издали покажу Это выделенная схема преступления Которая документирована, которая сегодня реализуется. Реально этот, этот планшетик выглядит раза в 3-4 больше. Сегодня мы фиксируем первые ситуации. На сегодняшний день предполагается к задержанию по 208 статье УПК несколько человек. Базово сейчас просматривается пятеро, в зависимости от результатов обыска. Генеральный прокурор, который лично находится на месте будет принимать решение о, о развитии данной ситуации. Важно отметить, что эта разработка была, проходила несколько недель. В большинстве случаев задокументированы достаточно шокирующие, бессовестные факты. Они будут обнародоваться по мере того, как будет принимать решение Генеральная прокуратура. Вместе с тем, сегодня уже первые результаты обысков у заместителя прокурора области показали и слитки золота, и большую коллекцию часов дорогих, и мешки бурштина, и наличные деньги. Среди подозреваемых и причастных к этой схеме, среди тех, кто задержан будет, руководители областной прокуратуры, ключевые работники СБУ на местном уровне, бывшие и нынешние сотрудники национальной полиции, в том числе руководители внутренней безопасности нацполиции области и в том числе руководитель отдела по защите экономики. Да, и целый ряд преступных элементов, чистого криминала. А также в схеме причастна целый ряд чиновников, из вертикали администраций местных. Преступная схема делилась на две части. Одна из них – это контролирование, контролированная нелегальная добыча бурштена, когда за каждую помпу и за каждый выход старатели отчисляли дань руководителям из правоохранителей и из административной вертикали. Это деньги достаточно значительные. Мы оцениваем их как в месяц миллионы долларов. Вторая схема, на ней вот Игорь становится подробнее, это манипуляции с местом хранилища Бурштана изъятого. Вы знаете о том, что мы чуть больше месяца назад поменяли там главу национальной полиции и очень хорошо сумели пресечь целый ряд незаконных. Разработок изъяли большое количество бурштена и столкнулись с тем, что место хранения Борштена, где правоохранители передают и хранят как временные вещдоки, оказалось тоже предметом преступления. Вопрос не в том, что мы сегодня разоблачили крупную преступную группу, которая практически паразитировала на неурегулированности законодательной. Проблема в том, как с этой ситуацией бороться системно. Я рассчитываю на то, что министр экологии вместе с первым вице-премьером в среду внесет на заседание правительства ряд системных мер по упорядочению процедур и процессов добычи бурштина в трех областях Украины, где этот процесс наиболее носит массовый характер. Значительная часть этого процесса вышибает предложенного механизма, который будет в среду, надеюсь, предложен, вышибает от, из этих посреднических ситуаций бандитский элемент, делает прозрачным вопрос лицензирования и, по сути, устанавливает государственную монополию на скупку и продажу камня, что позволит реальным старателям при выполнении условий рекультивации земель І відновлення їх природних компонентів, получать достойну заробітну плату, а господарству отримувати адекватні налоги, і при этом вся наша зовнішня среда буде в адекватному стані. Сьогодні ще в Києві нами затриманий один із основних координаторів з кримінального світу, кримінальний авторитет, по прізвищу Шати, його прізвище Рибешко Микола. Він очолював саму. Кримінальну структуру до неї входило біля 20 чоловік, які повністю об'їжджали ці райони, бригади, давали їм розподіл і приймали гроші. Організовують видобуту бурштину якраз не копателі, які заробляють на життя. Організовують правоохоронці, організовують люди, які мають відношення безпосередньо до влади. Щоб ви розуміли, неможливо вийти копати бурштин. Без дозволу, починаючи від голови сільради, від лісника, від дільничого, від начальника міліції чи керівника районної прокуратури, оцінивши всі факти, ми вирішили провести комплекс заходів, які би нам дозволили розібратися в цій ситуації детально. Я хочу відмітити те, що ми почали працювати з самого початку. Ми почали працювати у не просто пісній взаємодії, а ми спільно почали працювати з військовою прокуратурою, Генеральною прокуратурою. Ми почали спільно працювати з службою безпеки і відповідно департамент захисту економіки Національної поліції.